Забывать – это свойство прекрасное. Если ты забываешь плохое, все обиды, что были напрасными, все, что сказано, было худое. От врага и от самого ближнего слышишь часто обидное слово. Забывать и молиться Всевышнему, чтоб перестал, чтоб простил и не вспомнил им злое. Забывать и не жаждать общения. Пусть ты людям покажешься странным. Забывать и дарить всем прощение, если даже враждой ты изранен. Забывать. Жизнью жить благодатную, только б сил нам на это хватило, чтобы ярость волною коварную это свойство с души в нас не смыло. Забывать. Что лучше запомнилось? Кем прощен ты? Кем исцелен? Кем ты искуплен, чьей кровью святою? Чтобы сердце до краю наполнилось всепрощающее Божью любовью. Аминь.